костер, чья-то жизнь догорает. Людям всем на земле суждено умереть. Кто-то будет на небе в обителях рая, а кого-то ждет в озере огненном смерть. Догорает костер, искры радостным роем от страданий земных устремляется вверх. У того, кто был в тоне небесном настроен, кто любил Иисуса, простившего грех. Догорает костер, совершенно без дыма, от которого только слезятся глаза. Подчинилось горение цели единой, всем желающим истинный путь указать. Догорает костер. Он сгорал очень быстро, потому что дарил всем тепло, радость, свет, направляли взор к небу летящие искры, открывая для ищущих счастья секрет. Догорает костер, и слабеющий кто-то не желает расстаться с богатством земли. Так печально звучит расставание нота. Просит он, чтобы жизнь сохранить помогли. Догорает костер, и никто уж не может на земле ему грешному жизнь продлевать. Так трагично уходит из жизни безбожник, не принявший при жизни Христа благодать. Догорает костер, а кому-то хотелось годы жизни напрасной назад повернуть, посвятить, чтобы Богу и юность, и зрелость по-иному пройти краткий жизненный путь. Догорает костер. Кто-то молит в надежде: Иисус, на кресте руки ты распростер. О, прости за грехи, совершенные прежде, я тебя распинал. Догорает костер. Милый друг, непременно уйдешь ты из жизни. Не веди со Христом тебя любящим спор. Ты покайся и шествуй к небесной отчизне, чтоб тебя не страшил догоравший костер. Аминь.